Здорово, народ! Сегодня в этом видео я расскажу, как вас обманывают при покупке якобы оригинальных мечей на Авито и других маркетплейсах. Чем отличается оригинальный Mikasa V200W от новых подделок высокого качества, и расскажу, где можно купить оригиналы по адекватным ценам. Прошлое мое видео набрало более 1,5 миллиона просмотров, и очень большое количество людей выдернуло мои слова из контекста, из-за чего появилось некоторое недопонимание реальных отличий оригинала от подделки. И сегодня мы с вами их все подробно разберем. С 2022 года рынок заполонили подделки мечей Mikasa V200 и 300W. Это произошло из-за того, что цены на них выросли в розничных магазинах в 2 раза. Люди начали искать возможность сэкономить, чем спровоцировали рост ввоза подделок из-за границы. Сейчас подделывают даже мечи Джогель, создавая каких-то Франкенштейнов. И что самое страшное в этой ситуации, половина продавцов, которые торгуют подделками под видом оригинала, сами уверены, что продают оригинал. Потому что сделали заказ через проверенные каналы. За последние полгода я столкнулся с такими ситуациями, как продажа оптом поддельных мечей в спортивные секции, при этом часть была оригинальной, а часть подделкой. Кто-то находил на прилавках магазинов своих городов подделки и делился со мной этими фотографиями. Кому-то вообще прислали видео, как изготавливают подпольно подделки для российского рынка с штампом ВФВ. И именно на поиски этого меча у меня ушло более полугода. Ну а теперь обо всем по порядку. Я уже делал пост о том, что Wildberries торгует подделками, и многие фотографии даже разошлись по другим пабликам. Там можно найти оригинал, но по неадекватным ценам. Все 4 меча, что я заказал, были подделками. Одно радует, что на Wildberries и Озон есть возможность отказаться от товара при получении и вернуть деньги. При этом вы должны уметь отличать оригинал от подделки за секунду, как я, а не догадками и домыслами. Самая большая проблема — это Авито и небольшие спортивные магазины в маленьких городах. Как правило, владельцы таких магазинов закупают товары там, где дешевле, и 99% из них не в состоянии отличить оригинальный товар от подделки. Понятно, что большая часть товаров, которые они продают, являются оригиналом. Но дело в том, что Mikasa V200 и 300W — это бестселлеры, которые продают миллионами по всему миру, и его целесообразно подделывать. В отличие от тех же пляжных мечей в LS300. Их нет смысла подделывать, они не пользуются таким бешеным спросом. Лично я на Авито купил 3 подделки разного качества, и все эти мечи продавались под видом оригинала. Остальные пришлось искать по всей стране. Как оказалось, самым большим регионом по поставкам подделок является юг страны — Махачкала, Краснодар, Пятигорск. Это те города, из которых мне присылали фотографии именно такой подделки, которую вы сейчас видите на экране. Именно этот мяч я выкупил у одного из подписчиков из Махачкалы, который был приобретен как оригинал, но по цене чуть ниже оригинала. И как мне сказали, у них в регионе с этим очень большие проблемы. Люди готовы чуть ли не жизнью клясться, что они продают оригинал, будучи уверенными, что у них оригинал. Но по факту они торгуют подделками, сами того не ведая. Как же отличить оригинал от подделки? В прошлом своем видео я сказал следующее. Независимо от того, какой именно фирмы мы возьмем с вами мяч профессионального уровня, нанесения на них будут поверх основных панелей, то есть это краска. Если же мы берем паленый мяч, то абсолютно все нанесения на нем — это продавленные элементы. Ключевая фраза здесь — мяч профессионального уровня, то есть мечи топ-сегмента, такие как Mikasa V200 и 300W и некоторые Gala Molten Star. На экране выведу название моделей. А в данном видео я вообще разбирал отличия только Mikasa V200 и 300W, но почему-то большинство приняло это как маркер для всех мечей различных брендов и ценовых категорий. Но это не так. Почти у всех брендов есть бюджетные мечи, на которых вы сможете найти панели с углублениями. У одной Mikasa найдется с десяток таких моделей. И второй момент. Следующее, на что стоит обратить внимание, это выпирающий ниппель. Абсолютно у всех оригинальных мечей ниппель утоплен примерно на 1 мм. И дальше я специально добавил уточнение. Также выпирающий ниппель — это один из показателей недорогих мечей. То есть у Mikasa есть мяч серии MVA 350, на котором примерно схожая ситуация. Ниппель немного выпирает, и в случае, если вы будете проводить по нему пальцем, вы действительно будете его очень сильно ощущать. И давайте не забывать, это изначально бюджетный мяч, он позиционируется как любительский. Данный же мяч имеет маркировку MVA 200 и имеет штамп официально разрешенного мяча для использования федерации. Это тоже касается только топовых мечей. На бюджетных моделях вы можете найти выпирающий ниппель. То есть, если на мечах V200 и 300W вы видите выпирающий ниппель, значит это подделка. Надписи на мече. К сожалению, на словах это невозможно передать, но вот примеры, как выглядит оригинальное нанесение и как на подделках. И речь не о том, что написано, а как, каким шрифтом и размером. В принципе, когда глаз привыкает к оригиналу, потом не проблема по одной лишь надписи отличать оригинал от подделки. Швы — это вообще самая большая проблема среди людей, которые, не разбираясь в вопросе, насыпят столько аргументов, что лучше с ними и не спорить. Перед вами официальный мяч чемпионата мира 2022 года по волейболу, предоставленный мне Федерацией волейбола.
Как видите, по швам и стыкам он идеально ровный, пока накачан. Но стоит его спустить и, о чудо, все швы не сходятся. Из-за этого куча народу, еще не накачав мяч, делает выводы, что мяч паль, если у него есть подобные просветы. Вот вам для примера мяч Европейской конференции и оригинал со штампом ВФВ, завезенный еще в 2019 году. При этом у V300W иногда бывает так, что на миллиметр не сходятся панели. Но в этом нет ничего страшного. Это не хорошо и не плохо. На игровые свойства мяча это никак не влияет. Но все-таки такое бывает. А в подделке самого высокого качества швы проклеены так, что вы даже не сможете в спущенном состоянии увидеть стыки. А на некоторых они не будут сходиться даже в накачанном состоянии. Здесь дело случая. Поэтому не судите, пока не накачаете мяч до нужного давления. Надеюсь, момент по швам мы усвоили. Вмятины на мяче после первой накачки – это временное явление. Мячу необходимо несколько дней, чтобы принять окончательную форму. Это может занимать до 7 дней. Поэтому это тоже не показатель оригинала или подделки. В ходе этого эксперимента я купил мячи из Китая, Америки, Таиланда, заказал с Озона, Авито, Wildberries, AliExpress, и у меня есть все разновидности оригинальных мячей Mikasa V200 и 300W. Со штрих-кодом и штампом ВФВ, со штрих-кодом и без штампа ВФВ, с QR-кодом. Для справки, вариант с QR-кодом – это мяч, предназначенный для тайского рынка. Все отличия от мяча со штрих-кодом – это лишь текстовые нанесения на нем. Но при этом существует и подделка с QR-кодом. На экранах вы сейчас можете увидеть отличия. То же самое касается и вариантов с штрих-кодом и штампом ВФВ. Для примера, в подделке V200W самого высокого качества с штампом ВФВ используются панели от V300W. При этом, когда я делал опрос в соцсетях, какой мяч на фото оригинал, более 30% людей выбрало именно этот мяч, аргументируя тем, что штамп – гарант оригинальности мяча. А на самом деле вот так производят эти мячи подпольно с расчетом именно на отечественный рынок и людей, не разбирающихся в мячах. А еще у него торчит ниппель, камера отвратительного качества, лежа на полке за месяц он спускается почти полностью, швы неровные и промазаны клеем, шрифты отличаются от оригинальных. При этом он стоит примерно столько же, сколько оригинальный V200W, но он даже близко не стоял с ним по качеству. Поэтому не покупайте подделку с целью сэкономить. У меня есть оригинальные Mikasa, которым уже более 10 лет, и они до сих пор являются игровыми мячами. Поэтому при должном уходе оригинальный мяч прослужит вам намного дольше, чем подделка любого качества. Подделка среднего уровня – это вообще что-то с чем-то. Она имеет в себе абсолютно все отличительные черты оригиналов. Штрих-код, QR-код, гарантийную наклейку, которая есть на новых пляжных мячах BV550C, которая должна отдираться, но тут она напечатана. Ужасная камера, которая за неделю спускается. Синие панели взяты с Mikasa V200W, а желтые с какой-то самой дешевой подделки. Шрифты, само собой, не похожи на оригинальные. А вот с ниппелем почти хорошо получилось. Он не выпирает, но материал вокруг него выпирает, так как диаметр ниппеля, судя по всему, оказался слишком большим. Ну и самые дешевые реплики – это просто набор знакомых вам образов или символов с целью зацепить вас ценой и внешним видом. Поймите простую вещь. Покупая такой мяч, независимо от вашей аккуратности, он выйдет из строя по одной простой причине – плохой ниппель. Профессиональный мяч можно подкачивать раз в год, он без проблем держит необходимое давление. Подделка же спускается за пару дней, что вынуждает вас качать его постоянно, каждый раз ухудшая состояние и без того плохого ниппеля. Волейбольный мяч – это отличный подарок на Новый год, и все оригинальные мячи, купленные для этого обзора, я продам в своей группе ВК по адекватным ценам. Поэтому залетайте, успевайте приобрести то, что осталось, все мячи новые. Если необходимо, можно и заказать оригиналы через меня. Итак, что не является опознавательными признаками подделки? Отсутствие штрих-кода, отсутствие штампа ВФВ, ниппель белого цвета, небольшие зазоры между панелями мяча. Все это нормальные признаки. Просто может быть мяч предназначен для другого рынка. Вполне возможно, через месяц или полгода к нам завезут мячей из другой страны, где будет своя маркировка. Для примера, ВФВ это чисто российская маркировка, следовательно в каждой стране могут быть свои нанесения на мячи. Я являюсь внештатным тестировщиком волейбольных мячей уже несколько лет. Для закрытых тестов мне присылали мячи компаний Wilson, Torres, Jogel, Valar. За все время я поиграл более чем сотни различных моделей, а в коллекции уже более 150 штук. Поэтому кому как не мне разбираться в мячах. Сразу скажу, не надо меня спрашивать, оригиналом торгует тот или иной продавец. В ответ вы получите только это видео. Что мешает ему сфотографировать одно, а прислать другое? В основном продавцы на AliExpress этим и промышляют. Условно, у них в партии может быть 60% оригинального товара, а 40% подделки. И что приедет вам, одному богу известно. Или он может начать торговать оригиналом и после набора достаточного количества положительных отзывов скинуть цену и начать отправку подделок.
Поэтому покупайте мячи в проверенных местах или через проверенных людей. И прежде чем кого-то или какой-то мяч обвинять в том, что он подделка, разберитесь сначала в вопросе. Если вы видите надпись, непривычную для вас, это не значит, что мяч подделка. Это лишь говорит о вашей неосведомленности в этом вопросе. Линейка мячей Микаса просто огромна. В России список мячей ограничен, но из-за параллельного импорта на нашем рынке могут быть мячи, которые вы никогда не видели. Для примера тот же сине-желтый Микаса, который мне привезли из Японии, или красно-белый из Канады. Хочу сказать спасибо, что смотрите и поддерживаете новые видео своей активностью. Но сейчас нам необходима финансовая поддержка, чтобы реализовать все задуманные проекты с командой Dream Team. Поэтому, если вам нравится то, что мы делаем, и вы хотите поспособствовать в создании новых идей, поддержать нас можно на Boosty, оформив подписку на комфортную для вас сумму, или сделать разовый донат. И не забывайте, что вы можете приобрести программу по развитию прыжка или доступ к закрытому телеграм-каналу о развитии прыжка, в котором вышло уже более 100 уникальных видео, суммарной продолжительностью более 12 часов. Все средства также идут на развитие канала. Все ссылки найдете в описании. Надеюсь, данное видео было для вас полезным. Не забывайте поставить лайк этому видео и поделиться с другом. С вами был Егор Пупынин. Удачи на спортивной площадке и за ее пределами.